Los campos semánticos del lenguaje transverbal en constelaciones estructurales. Hola, ¿cómo están? Me da mucho gusto saludarlos. Soy Gabriel de Velasco y el día de hoy les traigo una conferencia muy especial. Es una conferencia que di para nuestros alumnos de habla rusa y se trata de los campos semánticos en el lenguaje transverbal. Vas a escuchar mi voz y vas a escuchar también las voces de los alumnos en ruso y obviamente la voz de la traductora. Así que disfruta mucho esta conferencia. No olvides, por favor, darle like a esta conferencia y por favor activa la campanita de las notificaciones, suscríbete al canal, coméntalo y disfrútalo. Te mando un abrazo, tu amigo Gabriel de Velasco. Hasta la próxima. Pues Gabriel, si podemos empezar, pues acabo de presentarte y pues ya Elizabeth está aquí, pues te paso palabra en la conferencia. Claro, muchas gracias. Hola a todos, me da mucho gusto estar aquí con ustedes. Ну что же, всех приветствую. Мне особенно приятно сегодня быть здесь с вами. Спасибо за презентацию. Me da gusto ver que también hay caballeros aquí entre nosotros. И особенно мне отрадно видеть, что среди нас есть представители сильного пола. Y bueno, la idea de estar aquí con todos ustedes es hablar sobre un concepto que a mí me apasiona, que tiene que ver con los campos. Ну и сегодня мне довелась такая честь поговорить о понятиях, которые вызывают у меня особую радость. Это поля. Que tiene que ver con la percepción, con el acompañamiento y también con la facilitación. Поля связаны и с восприятием, и с фасилитацией, и со многими другими перекрестными понятиями. Y si ustedes están aquí, es porque quizá tengan una pregunta viva. И наверняка, если вы сегодня здесь с нами, значит, у вас назрел какой-либо вопрос. Tal vez sobre su práctica profesional o sobre un tema que no termina de resolverse o también puede ser sobre algo que no tiene nombre, pero que te habita, que está dentro de ti. Может быть, этот вопрос связан с вашей профессиональной практикой. Может быть, это какая-то тема, которая никак не может найти своего разрешения. А может быть, это как у что-то такое, что даже и выразить сложно, но оно где-то внутри, но никак не может вырваться наружу. Y esto tiene que ver con el concepto del lenguaje transverbal. И это, безусловно, связано с таким понятием, как трансвербальный язык. Cuando hablamos de constelaciones, desde la mirada del enfoque centrado en soluciones, constelaciones es un idioma, constelaciones es un lenguaje. На самом деле, когда мы говорим о расстановках, и в первую очередь о расстановках, которые ориентированы на решение, здесь мы четко понимаем, что у нас есть, что расстановка– это язык, расстановка– это речь. Y ese lenguaje está compuesto de distancias, de ángulos, de palabras, de emociones y también de movimientos. И наш язык в расстановках состоит из очень многих компонентов. Это и определенные расстояния, это и углы, это и слова, это эмоции. Y permítanme comenzar con una frase de Ludwig Wittgenstein que nos dice que lo que no puede decirse debe mostrarse. И позвольте здесь процитировать такие слова Финкенстайна, который говорил, что то, что невозможно выразить словами, можно продемонстрировать. Y eso es exactamente lo que ocurre en una constelación cuando lo no dicho se hace visible. Именно это и происходит в расстановках, когда невысказанное становится видимым. Lo no comprendido se mueve y lo no sentido encuentra un lugar. Непонятое начинает двигаться, а невыраженное находит свое место. El lenguaje transverbal, como lo aprendí de Matías Varga-Bonquíbed, de Insa Sparrer y de mi entrañable maestra Elizabeth Ferrari, es un conjunto de códigos de comunicación que operan más allá del lenguaje verbal consciente. Ну и трансвербальный язык– это особая система, я ее освоил благодаря своим великолепным учителям, это и фон Кибеда, и Инзе Шпеер, и главная моя лучшая преподавательница, которая меня вела, это Элизабет Феррари. Благодаря им я понял, что это определенный
код, в котором все находится в определенной связи. Y estos códigos de comunicación que operan más allá del nivel verbal consciente están estructurados y también son replicables. И это определенный код коммуникации, который находится за пределами вербального уровня и который нам помогает постичь определенные понятия. No se trata puramente de intuición y no se trata de magia como lo podemos entender desde un mundo de fantasía, sino desde el código de un idioma, desde un lenguaje. Речь в данном случае не идет о том, что мы называем интуицией, и о некой магии, да, если мы под магией понимаем мир такого вымышленного, мир фантазии. Это все-таки определенный код, которому больше всего соответствует язык. Y estos campos semánticos son como un lienzo en blanco o como una hoja en blanco lista para que podamos escribir o dibujar en ella. Ну, а когда мы говорим о семантических полях, они походят на такой абсолютно белый чистый лист, на котором мы могли бы написать все, что угодно, нарисовать все, что угодно. Y como todo idioma, tiene sintaxis, tiene semántica y tiene pragmática. Ну и как любой язык, наш язык обладает и определенными синтаксическими нормами, и семантикой, и прагматикой. Y por eso podemos enseñarlo, podemos aprenderlo y podemos practicarlo. Ну, и именно поэтому мы можем ему обучать, мы можем его изучать самостоятельно, и, естественно, мы можем на нем говорить. Y como decía Humberto Maturana, tú dame un cerebro que haya aprendido a través de un lenguaje y yo haré que aprenda casi cualquier cosa. Ну и как в свое время сказал Умберто Матурано, y que él dijo, por favor, es que no capto. Dijo, dame un cerebro que haya aprendido a través de un lenguaje y haré que aprenda casi cualquier cosa. Он сказал так, дай мне, пожалуйста, вот мозги, которые могли бы постичь язык, и посредством этого я смогу освоить, овладеть любым языком. Y entonces es importante también pensar en el cuerpo. Поэтому очень важно не упускать из виду наше тело. Entendamos que la cognición no ocurre solo en el cerebro, sino ocurre en el cuerpo, en el espacio y en la interacción. Потому что наша когниция проистекает не только в нашем мозге, но и на уровне нашего тела. Ей нужно определенное пространство. Por eso decía Claudio Naranjo, información que no pasa por el cuerpo no es aprendizaje. И как говорил другой известный представитель Клаудио Наранхо, он говорил так, та информация, которая не проходит сквозь тело, не ведет к обучению. Y entonces el acto de darnos cuenta no es solamente un tema del cerebro, sino es algo que acontece en todo nuestro cuerpo, en cada acto de conocimiento donde hay una interpretación de la realidad, interviene nuestro cuerpo completo. Поэтому любой акт, в котором мы начинаем, в котором мы что-то осознаем, либо понимаем, происходит не только на уровне нашего мозга, разума, но и на уровне нашего тела. Любой акт познания непосредственно связан с нашим телесным уровнем восприятия. Y en esos campos, dentro de las constelaciones, lo que hacemos es representar relaciones, representar aspiraciones, dilemas, sueños, objetivos, contextos. Ну и поэтому те поля, которые мы задействуем в наших расстановках, это своего рода репрезентация, это репрезентация наших желаний, целей, наших мечтаний, наших стремлений. Ese espacio vacío, ese campo, es como lo dice la filosofía japonesa, ese ma, donde son los espacios vacíos en donde puede suceder cualquier cosa, donde converge todo lo posible con lo imposible, con lo pasado, lo presente y lo futuro.
Ну и вот эти наши, так скажем, до по определенному времени заполненные пространства, если следовать логике японской философии, эти пустые поля, пустые пространства — это то место, где может произойти абсолютно любая вещь, где могут соединиться возможное и невозможное, где могут сойтись прошлое, настоящее и будущее. Para mí, este tema de los campos es fascinante porque en una constelación lo que estamos leyendo es una narrativa semiótica de una parte del sistema. Для меня вообще вот понятие этих полей — это тема, которая повергает меня всегда в определенное изумление, потому что в рамках расстановки мы занимаемся чтением, но что мы читаем? Мы читаем семиотический нарратив такой своего рода. Y en constelaciones estructurales hacemos énfasis en que no es posible constelar un sistema. Lo que constelamos es un contexto. Lo que constelamos es una serie de relaciones entre elementos. Ну и в структурных расстановках мы используем такой подход, что невозможно в расстановку ввести систему. Мы в расстановке задействуем определенные ситуации, контекст. Y entonces vamos a mirar cuál es la forma de esas relaciones. Это взаимоотношения, и мы смотрим через расстановку, каковы эти отношения. Y entonces escuchamos la narrativa de nuestro cliente, tomamos nota y dejamos que el campo nos hable a través de la gramática del lenguaje transverbal. Таким образом, мы слушаем нарратив повествования, то есть нашего клиента, мы делаем свои записи, и вот в этом поле мы и смотрим, как посредством трансвербального языка находит выражение то, о чем говорит нам клиент. Y entonces he definido desde mi propio abordaje de constelaciones estructurales, que lo he llamado Flow Structure Constellations, 5 campos semánticos dentro del lenguaje transverbal. И таким образом, в рамках подхода, который я сам разработал, это расстановки с такой текучей, плавной структурой Flow Structural Constellation, я выделяю 5 семантических полей. Y el primer campo que podemos observar, y lo miramos a simple vista, es el campo espacial. Первое поле, которое мы сразу замечаем и видим, это пространственное поле. Es como un terreno baldío en donde voy a construir un edificio. Это подобно пустому участку земли, на котором я собираюсь воздвигнуть некое здание. Entonces podríamos llamar que este campo espacial tiene que ver con la arquitectura del significado. И если уж мы говорим о том, что это пространственное поле, это мы можем скоррелировать с архитектурой, да? То есть это архитектура. Y vamos a dejar que ese espacio nos hable. И мы просто позволим, чтобы это пространство начало с нами говорить. Y es simplemente observar, respirar, mirar, reconocer dónde se coloca un elemento, si está lejos, si está cerca, si mira o no mira, el ángulo, si está en la esquina o en el centro, si está de mayor altura, cuál es su postura. Todo eso es parte del lenguaje transverbal. Ну и здесь нам остается только наблюдать, дышать и смотреть, где располагается элемент нашей расстановки, где он стоит, находится в центре, на периферии, на краю, он под каким-то углом расположен, куда направлен его взгляд, какова его поза, собственно говоря. И вот это все, это и будет выражение трансвербального языка. Por ejemplo, mi cliente coloca a su recurso detrás del obstáculo. Например, мой клиент помещает свои ресурсы после препятствия, за препятствием. Y cuando preguntamos sobre diferencias, si es mejor, si es peor, igual o diferencias o diferente, nos puede decir, bueno, estoy tranquilo, estoy mejor porque no me ve. Y entonces en ese momento lo espacial se convierte en un insight, en un darse cuenta. И вот когда, например, да, вот он расположил эти ресурсы, мы его обязательно спрашиваем, как он себя сейчас ощущает, лучше, хуже, так же или иначе. Он говорит, да, вот я очень спокоен, на меня это не смотрит, я в абсолютной гармонии. И именно в этот момент наше пространственное поле переходит в поле
которое можно назвать так, поле осознания, да, когда мы осознаем что-то. Ujú. En algunos de los esquemas de constelaciones estructurales está implícita una línea de tiempo. В некоторых схемах структурных расстановок линия времени является весьма имплицитной, то есть явной. Entonces, ahí en esta arquitectura de significado, podemos ver en esta línea de tiempo que hay un contexto pasado, que hay un contexto presente y hay un contexto futuro. И таким образом, если мы смотрим с точки зрения вот той самой архитектуры значения, то на этой линии времени мы можем видеть контекст прошлого, контекст настоящего и контекст будущего. Y también hay un contexto interno y un contexto externo. И, конечно же, будет контекст внутренний и контекст внешний. El día de ayer por la noche estuve trabajando con un empresario que es restaurantero. Вчера вот у меня была сессия с моим клиентом, он предприниматель, владеет рестораном, занимается ресторанным бизнесом. Y él actualmente tiene 2 restaurantes que están siendo productivos, pero aún así no es suficiente como para que él pueda pagar todos los préstamos que obtuvo para poder poner estos 2 restaurantes. Ну и на данный момент у него есть 2 ресторана, которые, да, приносят ему определенную прибыль, но при том, при всем этих денег недостаточно для того, чтобы покрывать те кредиты и займы, которые он брал для того, чтобы открыть эти рестораны. Entonces, él colocó un representante para él mismo en su estado actual, que le llamamos su realidad consensuada. Ну и он разместил, да, заместителя своего текущего момента настоящего, да, это так называемая реальность, с которой он примирился. Uh-huh. Y entonces en esta línea de tiempo colocó allá a lo lejos a una versión de él en donde ya tiene 6 restaurantes, en donde ya no tiene ninguna deuda, en donde está teniendo un éxito rotundo y que también hay personas que quieren comprar sus franquicias de sus restaurantes. Угу. И вот он на этой линии времени где-то в очень отдаленной перспективе вдали разместил версию себя определенную, да, эта версия обладает уже 6 ресторанами, долгов у него абсолютно никаких нет, он уже ничего не платит, при всем рестораны очень успешны, они знамениты, и даже присутствуют некие люди, которые хотели бы купить франшизу на открытие своих уже ресторанов по его образцу. Uh-huh. Y entonces este campo presente también podemos observar cómo puede dividirse en un campo del contexto interno presente y un campo del contexto externo presente. Ну и таким образом, вот здесь мы можем наблюдать такую ситуацию, когда поле настоящего разделяется на контекст внутреннего настоящего и контекст внешнего настоящего. Y podemos ver que dentro de su campo interno presente está su disciplina, su voluntad, sus conocimientos, sus emociones y también sus miedos. И вот это внутреннее поле настоящего содержит его дисциплину, волю, знания, эмоции и его страхи. Y dentro del campo presente externo tenemos sus clientes, sus proveedores, sus trabajadores, su materia prima, sus herramientas, etc. А вот внешнее поле настоящего – это, собственно, его клиенты, поставщики, работники и то сырье, которое он использует в своем бизнесе. Uh-huh. Y resulta que él tiene hoy una gran oportunidad porque le están ofreciendo un espacio súper bien ubicado en donde él podría tener un nuevo restaurante. И у него в настоящем имеется великолепная возможность, потому что оказывается, что ему предлагают купить определенную площадку, да, очень хорошо расположенную, выгодно, да, где он мог бы разместить свой 3-й ресторан.
Entonces, esta oportunidad está en el presente y cuando él tenga este nuevo restaurante, digamos que eso lo podemos colocar como un objetivo previo al estado deseado y que lo tenemos dentro del contexto presente, pero un poquito más acercándolo hacia el futuro. Ну и вот эта возможность, она располагается у него в настоящем. Но если он таки получит вот эту площадку, и там его начнет действовать ресторан, то это можно расположить на этой линии времени, да, как в качестве предварительной цели желаемого состояния. И это состояние будет находиться в контексте настоящего, но ближе к будущему. Es decir, cuando él dice, tengo esta oportunidad, quiere decir que la oportunidad está presente y ese tercer restaurante está en el futuro. То есть, когда он говорит, что у меня есть возможность, эта возможность находится в настоящем, а вот этот третий ресторан, он все-таки в будущем. Y es donde él se dio cuenta de que existe un obstáculo entre su estado deseado y él. И вот именно в этот момент он осознал, что у него имеется некое препятствие, стоящее между его желаемым состоянием и им в текущем моменте. Y dentro del campo de entendimiento podríamos ver el obstáculo como una fuente de creatividad para que él pueda traer nuevos recursos. Ну и вот в этом поле понимания мы можем рассматривать это препятствие в качестве источника креативности, которое насытит его ресурсами, который принесет ему ресурсы. Nuevos recursos internos y también nuevos recursos externos. Это будут новые ресурсы, как внешние, так и внутренние. Y él no se hubiera dado cuenta de este obstáculo, sino que él, antes de llegar a la sesión, tuvo una conversación con su esposa. Ну, и он, пока не пришел на сессию, не осознавал это препятствие, да, а накануне нашей встречи у него был разговор с супругой. Le dijo a su esposa, oye, me están ofreciendo un nuevo local, muy bien ubicado, y creo que es momento de poner un tercer restaurante. А он ей накануне сказал, послушай, вот мне предлагают новую площадку, очень хорошо расположенную, выгодно, где я мог бы открыть третий ресторан. Y ella le dijo, ¿y ahora a quién le vas a pedir prestado? А она ему и спрашивает, на сей-то раз у кого ты деньги-то взаймы попросишь? Где ты еще получишь кредит? Y entonces él reporta ahora en el campo corporal que eso lo vivió como un balde de agua fría. И на своем телесном уровне он показывает, что вот эта фраза оказала на него воздействие, как будто на него вылили ведро холодной воды. Es en donde su esposa le trajo ese regalo, el regalo del obstáculo que él no había visto. Потому что его жена принесла ему подарок, а подарком является то самое препятствие, да, которое он не осознавал. Entonces, ahí es en donde tenemos el segundo campo, que es el campo corporal. И вот здесь у нас открывается второе поле. Второе поле – это телесное поле. Tenemos el campo espacial, donde está la arquitectura del significado, y tenemos el campo corporal, que tiene que ver con el darle sentido a través de nuestras emociones y a través de nuestras reacciones corporales. Поэтому у нас уже имеется первое поле, это поле пространственное, да, где у нас присутствует архитектура значения, а сейчас перед нами открывается второе поле, где мы придаем значение, смысл, вернее, придаем смысл тому, что мы ощущаем на уровне эмоций и на телесном уровне. Me atrevo a decir que el cuerpo es texto en movimiento. И я даже не побоюсь и скажу так, что тело – это текст в движении. Porque lo puedo leer, yo puedo leer el cuerpo, puedo leer la postura corporal y puedo tener una hipótesis de trabajo a través de mirar la postura corporal de un representante en una constelación. Ведь я могу читать тело, да?
А как я его читаю? Я его читаю на уровне вот нашей позы, да, какую позу принимает человек. И это его поза, этого клиента, она может dать мне рабочую гипотезу, да, о том, что за ней скрывается. Entonces, dentro de este campo, dentro de este lienzo en blanco, donde está ese representante del estado actual, el representante del objetivo o del futuro deseado, y donde está el obstáculo, cada uno de ellos nos van a dar información. Потому что у нас вот в данный момент, вот именно в этом поле, да, на уровне заместителей есть, да, кто? Это заместитель состояния текущего в моменте, это заместитель желаемого состояния, то есть цель, и заместитель препятствия, да, и мы их всех можем прочитать, они нам каждый о чем-то сигнализируют. En ese campo de infinitas posibilidades, al mismo tiempo es como un fractal en donde hay muchos campos dentro de ese gran campo. Ну и здесь открывается, что такое понимание, что это поле неиссякаемых возможностей. Это подобно теории фракталов, да, когда в одном заключено бесконечное множество подобных элементов. Y en sí mismo, cada uno de los representantes es un campo al cual yo puedo leerlo en lo individual, pero también tener una mirada más panorámica para poder leer toda la constelación y de esa manera llega la información o, digamos, los insights de lo que puedo estar observando en la constelación. Вот, и поэтому каждый заместитель – это определенное поле. Мы это поле можем читать на индивидуальном уровне, но также мы можем на него смотреть более широким взглядом, чтобы охватить всю панораму расстановки, которая нам будет давать определенную информацию, и эта информация будет как раз теми самыми инсайтами. Y recordemos que no leemos para diagnosticar, sino para acompañar, para escuchar lo que el cuerpo quiere contar. И тут важно очень помнить, что мы читаем эти поля не для того, чтобы поставить диагноз, а для того, чтобы человека сопроводить. Por ejemplo, si hacemos un ejercicio corto de observar tu postura en este momento, ¿qué está diciendo tu relación con este tema que te trajo aquí el día de hoy? Вот и давайте сделаем такое небольшое даже упражнение, да? Каждый из нас сейчас находится в определенной позе. Что вам говорит ваша поза о той теме, которую я сегодня вам здесь рассказываю? Как вы находитесь сейчас? Tómate unos segundos para respirar y observa qué te quiere decir tu cuerpo en este momento. И, пожалуйста, закройте глаза, подышите и понаблюдайте, о чем вам сейчас говорит ваше тело, в зависимости от той позы, в которой вы находитесь. Es importante también que nos demos cuenta de que en constelaciones muchas veces podemos estar leyendo esa constelación o ese campo desde nuestro propio marco de referencia. Y es importante percibir eso, darnos cuenta de que lo estamos viendo desde nuestro propio campo de referencia, poder hacerlo a un lado y lo más posible tener una mirada limpia, sin juicios hacia lo que estoy observando en esa constelación. И очень важно, пожалуйста, не забывайте о том, что в расстановках мы читаем поля очень часто с точки зрения наших собственных ориентиров, с точки зрения наших собственных рамок, да, исходя из нашего собственного личного поля. Вот надо немножко это отринуть и попытаться прочитать это, увидеть незамутненным взглядом, лишенных каких-либо суждений, критериев субъективного характера. Y regresando al tema de mi cliente restaurantero, una vez que su esposa le dijo, oye, ¿y a quién le vas a pedir dinero ahora? Y él sintió este baño de agua fría, se dio cuenta de ese obstáculo. Ну и если мы вспомним о нашем клиенте, да, этом рестораторе, что когда он поведал жене о такой прекрасной возможности открыть третий ресторан, она его огорошила фразой о том, где же он сейчас наберет денег, и эта фраза произвела на него вот эффект такого ушата с ледяной водой, который на него обрушился.
Вот он здесь как раз и обнаружил то самое препятствие, которое ему мешает. Y es en donde podemos poner atención en el tercer campo, que es el campo emocional, que yo le llamo la atmósfera como mensaje. И здесь как раз возникает третье поле, это поле эмоций, эмоциональное поле, которое называют так, атмосфера в качестве послания. No solamente vemos y escuchamos, sino también sentimos. Cuando estamos dentro de una constelación, estamos mirando, estamos escuchando, pero también estamos sintiendo. Ведь когда мы находимся в расстановке, мы не только видим и не только слушаем, но мы еще и чувствуем, мы испытываем ощущения. Hay momentos en la constelación en donde parece que el aire cambia, en donde se nos corta el aliento, donde una frase sencilla puede abrir todo un campo emocional denso o un campo emocional liberador. Ведь в расстановке иной раз кажется, что с нами даже говорит, собственно, воздух, который мы дышим. У нас может перехватывать дыхание, или какая-то простая брошенная фраза может вызвать какую-то реакцию, да, которая может быть очень тяжелой или, наоборот, освобождающей. Y ahí es donde podemos tener claridad sobre las posibles tensiones que hay en el contexto de la narrativa de nuestro cliente. И именно это помогает нам обрести ясность и четко понимать, какие существуют напряженные моменты в нарративе нашего клиента, в рассказе нашего клиента, в контексте настоящего. Y muchas veces los representantes nos manifiestan aquellas emociones que nuestro cliente quiere evitar. И зачастую как раз заместители и выражают те самые эмоции, которые клиент старается избежать. Y muchas veces el cliente está evitando la solución porque la solución pasa por un campo de dolor. И очень часто клиент пытается избежать решения, потому что это решение должно пройти через поле боли. Y también hay que darle lugar a ello. И этому тоже надо найти свое место. Y hay que hablar de eso también. И об этом обязательно следует говорить. Muchas veces renunciamos a la solución porque no queremos tocar el dolor o no queremos pagar el costo de esa solución. Ведь очень часто мы отказываемся от какого-либо решения, потому что принятие этого решения может повлечь за собой боль или будет иметь определенную цену. Y eso pertenece al campo emocional. И это все находится в поле эмоций. Hasta ahora hemos hablado de 3 de los 5 campos, que es el campo espacial, el campo corporal y el campo emocional. Как видите, мы уже с вами охватили целых 3 поля. Это поле пространственное, поле телесное и поле эмоциональное. Y en las próximas semanas, Olga les va a anunciar que vamos a tener un taller para entrar a fondo en este tema de los campos. Ну, и я думаю, что в ближайшее самое время Ольга поделится с вами информацией о том, замечательной совершенно информацией о том, что у нас будет мастер-класс, который будет посвящен как раз теме полей. Y hay un cuarto campo, que es el campo metafórico. Четвертое поле является полем метафоры. En donde, regresando al tema de mi cliente, el restaurantero, cuando él dijo, sentí un balde de agua fría, está hablando de la metáfora desde el cuerpo, desde lo que él sintió. Ну и вот если мы вернемся к этому нашему клиенту, ресторатору, да, когда он мне вот сказал эту фразу о том, что я когда это услышал, на меня будто ушат с холодной водой вылили, вот этот ушат с холодной водой, ведро с холодной водой, это и будет метафорой с точки зрения того, как он это воспринял. Y las metáforas nos acompañan tanto en el campo espacial como en el campo corporal, como en el campo emocional. Las metáforas nos acompañan en todo momento.
Но на самом деле метафоры присутствуют с нами всегда и повсеместно. Они у нас есть и в пространственном поле, и в телесном поле, и в эмоциональном поле. Porque los representantes en constelaciones nos hablan desde el campo metafórico. Почему заместители говорят с нами в расстановке на языке метафоры? Y entonces podemos decir que las metáforas son máquinas de sentido. Потому что метафоры, мы можем так сказать, метафоры являются машинами чувств. Por ejemplo, cuando uno de los representantes dice esto se siente como una piedra en el pecho, Вот, например, заместитель может так сказать о своих ощущениях. Я это чувствую, будто у меня камень в груди. entonces esto le da sentido también al cliente mismo que está escuchando lo que dice su representante y muchas veces dice, eso exactamente, no lo pudiste decir de mejor manera. И иной раз сам клиент нам говорит, о, вот именно, клиент обретает смысл, он говорит, именно так и нужно, вот это то, чего я не мог сам вот слов подобрать. Y en constelaciones estructurales trabajamos con las líneas de tiempo, trabajamos con el triángulo de polaridades de creencias, con el cuadrado de valores, con el tetralema, entre muchos otros esquemas, y en todos ellos la metáfora está presente. Ну и когда мы говорим о расстановках, схем этих расстановок может быть множество. Это линия времени, и треугольник суждений, и квадрат ценностей, и тетралема. В каждой из этих расстановок всегда присутствуют метафоры. Y cada uno de estos esquemas son en sí metáforas del pensamiento. И на самом деле каждая из этих схем является метафорой мышления. Por ejemplo, un cliente que representa pues una posibilidad o una meta y puede decir, me siento como un faro que parpadea. Ну вот когда клиент говорит о какой-то своей возможности или цели, он даже сам может сказать, я чувствую себя вот как маяк, да, который мигает, у которого прерывистый свет. Y entonces podemos preguntar, ¿cómo es esto en tu cuerpo? И тогда мы можем сказать, а как ты это ощущаешь на уровне своего тела? Podemos preguntar, ¿tienes algún impulso de moverte? У тебя, может быть, есть какой-то импульс, ты хочешь как-то пошевелиться, подвигаться? Y entonces esta metáfora está creando todo el tiempo reacciones semánticas en los demás representantes. И тогда эта метафора вызывает семантическую реакцию у других заместителей. Y entonces el cliente puede tener un abanico de posibilidades de solución. И тогда у клиентов возникает целое огромное, огромное количество этих возможностей, которые ведут его к решению. Y cuando ese elemento dice, tengo la intención o el impulso de acercarme al otro elemento, vamos a suponer que el representante del cliente, que le llamamos foco, tiene el impulso de acercarse a su fuente inagotable de recursos. И если какой-то элемент нашей расстановки говорит, что я хочу, у меня есть намерение приблизиться к другому элементу, то вот в этот момент наш клиент, которого представляет фокус, он получает импульс, который заставляет его приблизиться к неиссякаемому источнику ресурсов. Es en donde se despierta la mirada hacia el quinto campo, que es el campo relacional. И это тот самый момент, когда у нас открывается взор на пятое поле. А это пятое поле – это поле связей. Y ese campo relacional es el tejido invisible del sistema. И вот это поле является невидимой тканью всей системы. Porque es el campo de los vínculos, es ese hermoso campo de ese tejido donde están los vínculos entre un elemento y otro. Потому что именно это поле представляет из себя все эти связи, которые существуют между элементами, являются своего рода такой тканью всей структуры. Y es en donde ponemos mucho énfasis en la calidad de relación entre un elemento y otro. И здесь мы должны обратить особое внимание на качество тех отношений, связей, которые существуют между элементами. No se trata de quién está con quién, sino de cómo está un elemento con otro. Речь не идет о том, кто с кем находится, а речь идет о том, в каких оно отношениях по отношению друг к другу. ¿Quién mira a quién?
quién Кто на evita a кого quién. смотрит? Кто на кого смотрит, кто кого пытается избежать. Y también cómo podemos darle un lugar dentro de este campo a un elemento que pueda representar a la relación. И даже вот здесь, на уровне этого поля, мы можем ввести в расстановку и другой элемент, который будет являться заместителем отношений существующих. Por ejemplo, en constelaciones de relaciones de pareja, podemos colocar un representante para la persona A, un representante para la persona B y un tercer elemento que es la relación. Например, если речь идет о расстановке, в которой мы рассматриваем отношения в паре, то мы можем назначить заместителя для человека А, заместителя для человека Б и заместителя для отношений между этими людьми. Es como este hilo invisible entre ambos miembros de la pareja. То есть это своего рода будет такая невидимая, вот этот третий элемент, невидимая нить между двумя элементами пары. Y entonces ese elemento que hasta ahorita había estado invisible, hoy toma vida y puede hablar. И вот этот элемент, которому до этого было даже незаметно, он как бы обретает жизнь, оживает и может начать нам о чем-то говорить. Y he visto a representantes de relaciones en donde dice, yo estoy percibiendo un gran peso en la espalda o un gran dolor en el cuello o estoy teniendo ganas de dormir, etcétera. Y eso nos está hablando desde el campo relacional, pero al mismo tiempo desde el campo metafórico de lo que está sucediendo realmente en la relación de pareja. И вот когда у нас есть такой заместитель отношений, заместитель существующих связей, этот заместитель может нам говорить, что он ощущает. А ощущать он может сказать так: я чувствую груз у себя на спине, да, или там я чувствую тяжесть в груди, ну или вообще сказать: а я вообще спать сейчас хочу. И это своего рода информация, которая говорит нам о тех отношениях, которые sуществуют между этими людьми, то есть это и поле отношений, но в то же время это и метафора. Uh-huh. Y entonces leer los campos semánticos en el lenguaje transverbal no es para que te vuelvas más sabio que tu cliente, sino para tener la capacidad de acompañarlo con más respeto, con más agudeza y con más estructura. Ну и читать вот такие семантические поля на трансвербальном языке, это мы делаем не для того, чтобы показаться умнее, чем наш клиент. Это для того, чтобы его наиболее бережно, внимательно и с большим уважением сопроводить. Y recordemos entonces que estos 5 campos están presentes en todo momento. El campo espacial, el campo corporal, el campo emocional, el campo metafórico y el campo relacional. И не надо забывать, что эти 5 полей, они всегда присутствуют одновременно и везде. Это и поле пространства, и поле телесное, и поле эмоций, и поле метафоры, и поле отношений. Y entonces toda relación está queriendo darnos información. Estoy tensa, estoy cansada, estoy libre, me siento fluida y esto nos deja también una tarea. Por eso siempre decimos que una constelación termina con un nuevo comienzo en la vida real. Ну и все эти отношения, они нам своего рода дают определенную информацию, когда нам говорят о том, что я нахожусь в напряжении, я чувствую себя уставшей, или наоборот, я чувствую себя очень свободной, мне вообще хочется течь во всех направлениях. И это своего рода сигнал к тому, что перед нами ставятся новые определенные задачи, ведь недаром мы говорим, что каждая расстановка заканчивается новым началом в жизни. Y bueno, en este taller que vamos a tener en las próximas semanas, nos vamos a profundizar en todos estos temas para tener acceso a soluciones sin necesidad de explicar el problema, para trabajar con respeto, sin la necesidad de sobreinterpretar y para facilitar constelaciones que sean realmente de ayuda en la transformación sin forzar el proceso. Ну и как раз об этом, обо всем мы поговорим на нашем ближайшем мастер-классе, который состоится уже
скором времени мы углубимся в эту тему, и это поможет нам в дальнейшем использовать эти механизмы в работе для того, чтобы найти решение без ненужного копания и объяснения существующей проблемы, без вот такого интерпретирования, сверхинтерпретирования чего-то, а для того, чтобы просто-напросто помочь человеку найти себя, да, сопроводить его наиболее бережным и чутким образом в этом процессе. Le damos ahora la palabra a Olga. И я думаю, что сейчас мы как раз предоставим слово Ольге. Estoy muy contento de estar hablando de esto con todos ustedes. Y... Хотя мне самому так понравилось с вами со всеми сегодня говорить, ну, говорила-то я, но мне было очень приятно. Adelante, Olga. Поэтому, ну, вот все-таки слово Ольге я передам. Bueno, Gabriel, estoy preparando ahora el anuncio, pues necesito unos minutos más si es posible hacer alguna práctica. Claro, claro, y si alguien tiene alguna pregunta, con todo gusto podemos escuchar sus preguntas, o si las pueden poner en el chat. Necesito 10 minutos. Claro, si pueden ponerlo en el chat, sus preguntas, y con todo gusto podemos responderlas. Елизавета, меня можно не переводить, вот что практика. Я все поняла. На самом деле Габриэль совершенно забыл, но сейчас он вспомнил о том, что у всех у вас, наверное, назрели вопросы. Да? Поэтому у нас осталось немножко времени. Пожалуйста, дорогие участники, не забывайте спрашивать его. Прям пишите в чат свои вопросы, и он с большим удовольствием на них ответит. De momento yo veo en el chat nada más que el agradecimiento, ¿sí? Un agradecimiento por parte de Sergey, que te agradece a ti y a mí, y gracias. También un comentario que todo muy claro y muchas gracias. Muchas gracias. Спасибо тем, кто просто поблагодарил и сказал, что все понятно. ¿Qué teorías tú utilizas para separar estos campos? Mira, trabajamos con el Tractatus Lógico-Filosóficos de Ludwig Wittgenstein y también trabajamos con las propuestas del signo lingüístico de Ferdinand de Saussure y de Charles Sanders Peirce. Y bueno, mucho también de Humberto Maturana. На самом деле, в качестве такой теоретической базы, которая используется для выделения этих полей, в первую очередь это философский такой трактат Финкенштейна, также это теория Фердинанда де Сассюра, и, безусловно, это работы Умберто Матурана. Умберто Матурана. Otro comentario que tú lo explicaste de tal forma que resultó que parece un mundo que permanentemente está hablando con nosotros, ¿sí? Otra pregunta. Tengo mucha curiosidad. ¿Qué resultado obtuvo el cliente, el restaurador? El restaurante, el restaurantero. Sí, restaurantero, perdón. Sí, este restaurantero se dio cuenta de que tiene recursos de ser una persona confiable en el mundo empresarial y al ser alguien confiable, porque es buen pagador con sus socios y las personas que le han financiado sus primeros 2 restaurantes, hoy tiene posibilidades de hacerse de más socios que también van a confiar en él para prestarle el dinero y poder poner el tercer restaurante. Ну что же, отвечая на вопрос Екатерины, что же там произошло с нашим ресторатором? А с ресторатором произошло следующее. Он осознал, что у него есть очень ценный ресурс, а именно этот ресурс заключается в том, что он вызывает доверие в сфере предпринимательства. Это человек, который очень надежный.
Он надежный, потому что он всегда вовремя платил по всем предыдущим счетам, он всегда честно и в срок выплачивал вот эти там кредиты или какие-то займы, да, поэтому у него своим другим партнерам, да, поэтому у него сейчас есть прекрасная возможность привлечь других соучредителей, которые дадут ему денег взаймы, а это позволит ему открыть третий ресторан, который принесет ему прибыль. Ujú. Y él tuvo una conversación posterior a la constelación, una conversación con su esposa, en donde le dijo, bueno, si bien siempre necesitamos del apalancamiento financiero, también quiero que estés tranquila porque hoy, gracias a estos dos restaurantes, podemos mantenernos de ellos y tenemos una vida próspera. Esto me compromete a tener mucho más trabajo y a disciplinarme más, corregir y estandarizar los procesos de mis dos restaurantes para todo eso replicarlo en el nuevo restaurante. Entonces, esta conversación era quizá lo que necesitaba la esposa para estar más tranquila con respecto al nuevo desafío. Ну, а самое главное, что наш ресторатор поговорил со своей женой после этой сессии, да, и он сказал ей следующее. Он сказал, что несмотря на то, чтобы чувствовать себя надежно и безопасно, конечно же, нам нужно дополнительное финансирование, но ты, дорогая, да, моя жена, можешь быть абсолютно спокойна. Ты же видишь, что два существующих ресторана привели нас к тому, что у нас довольно обеспеченная жизнь, и мы спокойно живем, но тем не менее я постоянно улучшаю работу этих ресторанов, повышаю качество обслуживания, стандартизирую процессы для того, чтобы вот эти два успешных примера позволили мне применить их на практике в моем третьем ресторане. Но ты не волнуйся, я уже все хорошо умею, и может быть именно вот это обретение спокойствия являлось тем необходимым моментом, которое было нужно его и важно его супруге в первую очередь. Así, después, un agradecimiento, qué cuestiones se puede resolver a través de estos campos, ¿sí? A través de estas utilizando una gran variedad de sistemas de campos, ¿sí? Claro, cualquier tema humano puede ser tratado, es decir, puede ser